Добрый день, дорогие друзья! Мы представляем вам евродвушку по улице Луначарского, жилой комплекс «Созвездие», общей площадью 57,6 квадратных метра, третий из 7 этажей, монолитно-каркасное здание, квартира с ремонтом, санузел совмещен, 3,9 квадратных метра, гостиная совмещенная с кухней, 24,3 квадратных метра, жилая комната, 16 квадратных метров, прихожая 13,4 квадратных метра, лоджия застеклена 2,9 квадратных метра, дом сдан в эксплуатацию в 2017 году. Цена 4 миллиона 600 тысяч рублей. Ждем ваших звонков.